Всем привет! Сегодня у нас 8 марта. Вот мои девчонки бегают. Мы приехали в честь праздника в парк недалеко от океана. Ну, в общем, мы приехали тут пожарить сосиски и маршмеллоу на костре. Везде костры не работают. Хотели поехать на океан, нигде не нашли, везде закрыты костры, места, где разводить костры на пляжу прямо. Ну вот, приехали в парк. В общем, нету нигде здесь грилей, чтобы пожарить. Хотя я звонила, говорили, что можно. Сейчас приехали, получилось, что нету грилей, чтобы жарить ничего. Вот, сейчас идем просто на поляночку. Найдем какую-нибудь хорошенькую поляночку и там просто перекусим. И погуляем по лесу. Авка, пошли. Пойдем, папа на поляночку нам нашел. Пойдем скорей. Что нашла? Ну-ка, покажи. Вот какие-то эти растения с этого дерева. Там еще есть? А вон еще валяются, да? Это какие-то вот интересные растения. Ух, так много шишек этих. Шишек. А финка у нас вся грязная. Мы буквально здесь минут 20 ходим, а она уже такая грязнюка. Аккуратней, аккуратней. А ей прикольно лазить, ей так все интересно. Бегает, вздыхает, о-о-о, говорит. Давай, лезь, Афинка. Молодец, молодец, Афинка. Угу. Что завалились? Давайте кушать. Афинка кушать идет. Было 8 марта, Гарик какие цветочки, розочки подарил девчонкам. Ну, по одной такой. Одну Афине, одну Софье. Они были такие закрытые, такие большие бутоны. Они раскрылись, и смотрите, какие они огромные. И они прекрасно так пахнут вообще. Круто. Одна уже завяла такая, помятая стала, я ее выбросила. Вот такие цветочки тут еще. Красавчики. Вот. И у нас скоро... Как скоро? Масленичная неделя? Мы вот тут стряпаем блинчики. Не знаю, как у нас получится. Мы каждый год делаем просто тесто, берем такой микс, смесь для панкейков, для лепешечек. Немножко просто ее больше воды наливаем, чтобы она пожиже тесто стало. Ну как, совсем тонко у нас не получается. Ну уж как получается, так получается. Сам факт, что блины у нас есть, да. Делает блинчики. Смотрите, какой тоненький, красивенький он. Нет, смотрите, красавчик. Ну, Польчику, боже, была. Польчику, боже, была, я плакала, не плакай, Зевка. Да ты смотри, какой красавец получился, а? Ах, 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 красивый какой. Один самый толстый прям получился. Второй мы уже съели. Этот третий у нас получился чуть-чуть потоньше. А четвертый уже, смотри, какой красавчик. Мама, это третий, потому что мы уже второй съели. Ну, это первый, это второй, третий мы съели, это четвертый. Нет, Ой, второй мы съели, третий, это четвертый, да? Четвертый. Да, но мы же снялись, значит, 3 блинчика. А, ну да. Никто же не знает, что мы третий съели. Второй. Ой, так вкусно все было.
Уже совсем мало осталось. Забыли заснять, как у нас все получилось, потому что такая была вкуснота, еще и с вареной сгущеночкой, что мы быстренько-быстренько все слопали. Вкуснота. У нас сегодня второй день, уже следующий день. То все съели, те все блины. Сегодня Совка с самого утра встала готовить. Опять. И готовит, и сразу ест. Это Афинка. Афинка, ты чего? Ака. И спустя 2 недели мы нашли место, где мы можем пожарить сосиски и делать костер. Ты не облизывай только, ладно? Ты не облизываешь его? Не облизывай, пожалуйста. Гарик куда залез? О, на вершине вот этой скалы. Маленький. Мам, я думаю, это корчал. Это корчал. Вы видели, что у вас сын делает? Did you see what your son did? He just kissed Афина. Вот смотри, какой, типа, ты что разболтала-то? Я потрогала Афинку. Я пошел вот. Да, не рассказывайте. Не разрешай. Дай мне, ладно? Я принесу. Не пойду. Софи! Да я иду. Софи, давай, сейчас будем одну Софи, одну я. Ай! Давай. Вот. Подождите, не делай. Не делай, не делай, Надя. Все, давай. На старт. Нам надо эти камни. Сюда идите когда. На старт. Внимание. Еще отпускаем? Ага. Есть их. Есть их.
куда, Афина? Ты куда, Дутя? Пойдем там огонечек буду делать. Сейчас будем ням-нямку готовить. А, Дутя. Ты куда? Туда хочешь? К водичке хочешь? Не надо к водичке. Дутя. А. О, ну вот, проиграл. Отодвинься. О, этот уже такой почти. О, большой пожар. Не-не-не, в ту. Алексей, по много не кидай. Потом еще покидай. Круто. О, давай вот блок. Давай вот блок. I think all this paper will fly away, right? Эх, какая хорошая Ирочка моя. Ай, хорошая. Малик, не толкайся, это вообще Софин стульчик. Start what? You mean the Yeah, it's food, you mean? yeah, the hot dog. Ой, смотрите, загорелось. Подождите, отойдите. You put liquid or what? Yeah, I didn't know you guys had liquid. Otherwise, you would have made it much faster. No, Lana, no, but she just want to give us hard time. Балаута. Tamura. You pull it out, eat it with this. But what is this? Biscuit? No, well, crackers. Можно вы посмотрите, как мы Malik, camera always.